Продолжаем видео про камин. Значит, лампочки я прикрепил, все жестко стоят, все. Вот это тоже жестко. Какой-то, блин, серебряно-золотистый цвет от этого покрытия. Расстояние 40 сантиметров друг от друга. Мне подсказали 75 ватт, именно 40 сантиметров. Вот, то есть вот сейчас поставил, я закрепил, конструкция жесткая, то есть лампочки уже выведены. Вот поеду, куплю эти патроны сюда. Так, включим без диодных мостов, посмотрим, как это. Мне специальную рубашку подготавливают сюда. Вот, все про эту рубашку расскажу, как что будет работать. Короче, при 30 ваттах вот этот камин должен обогревать 10 квадратных метров. Посмотрим, как что это будет. Дай бог, чтобы не посадили за эту информацию. Вот. Но под Новый год я хочу именно показать, что у меня должно все это получиться. Вот они, 75 ваттки стоят. Все закреплено, полностью плафоны утоплены, как мне говорили ребята. Вот. И, значит, будем покрытие смотреть, что за покрытие. Вот, еще насчет покрытия расстояние узнал. Между 75-ваттными лампочками должно быть где-то 48-49. Но здесь эти еще прожекторы специальным напылением, они должны быть чуть побольше. Вот, и получается вот такая конструкция. Вот. Вот. На обычные болтики просверлил, резьбу нарезал и поставил, чтобы лампочки не выпадали. Но она простейшая, я не знаю, вот, давно бы делали, люди грелись. Вот, я не знаю, что никто не делает и ничего. Такое ощущение, как будто мы в эти дореволюционные года находимся. Давно уже бы это все можно было делать, и все бы работало. Вот. Конструкция легкая. Вот. Сделаем специальную рубашку, и именно вот в этом месте, вот здесь 20 сантиметров, вот от этого облучателя, от этого по 20 сантиметров, вот в среднем положении должна самая максимальная точка отдачи тепла. Вот. Посмотрим, как вентилятор или что вот от него будет отдувать, то есть направляющие, чтобы отвод тепла был, чтобы охлаждались они. Потому что очень сильно будут нагреваться. Потому что ток очень другой будет уже, другой импульс. Импульс будет другой. Не 50 Гц будет, а совершенно другое. Что-то будет. Ну, я в технические данные не влазю. Мне сама вот именно эта конструкция понравилась. Посмотрим. Ну, я просто скажу, что ребята надежные. Я думаю, что подсказали надежно. Будем смотреть, как что получится. Все вот эти данные будем пирометром. Посмотрим, как что это действительно работает. Работает ли? Если все работает, я все расскажу. Чем покрывал, как что делал. Все расскажу. Но я думаю, что они не врут. Потому что ребята надежные.